Друзья, всем привет! В предыдущем видео рассказывал по поводу стука в рулевом управлении. Сейчас автомобиль загнали на подъемник, все посмотрели. Что я могу сказать? Подтвердилось, стучит рейка. Так что сейчас будем обращаться к официальному дилеру и посмотрим, что нам на это ответят. Вот так вот. Семейка Черри. Все у вас повторяется, что на 8 Pro Max у меня рейка стучала, что на этом автомобиле застучала на 13 тысяч километрах. О чем тут можно говорить, о каком качестве, не понимаю. Как-то вот так вот. Ну все, расскажу, покажу. Всем удачи, всем пока.